Всем привет, вы на канале Рыбоискатель. Сегодня мы снова на Онеге. Время 6:20, мы уже на лунках. В планах у нас с утра постучать на лима. Дальше как пойдет, посмотрим. Может потом переключимся на окуня, может дальше продолжим на лима ловить. Посмотрим, в общем, как пойдет. Ловлю я сейчас на джиг-головку большую с приделанной вертушкой. Ну и с подсадкой корюшки. Чуть позже покажу снасть. Ладно. Буду рыбачить, ждать подхода. Только что, пока восход солнца снимал, была первая поклевка. Ну как поклевка такая? Я даже не понял, что это поклевка. Просто вот начал удочку поднимать и думал, как будто за что-то зацепился. Потом как бы отпустила. И вот видно по эхолоту, что рыбина сошла. Потом, когда я уже подсечку сделал, так что так, рыбачим дальше. Да ладно, блин. Хорошая рыбина так. Хорошая рыба-то. А? А я не знаю. Мне кажется, я ее и не дотащу. Все, леска треснула. Леска треснула. Прям тут в руках. 0,3. Ну, видимо, где-то что-то было. Так и ушла рыба. Пол воды. Сейчас поставлю 0,4 леску, блин. Глубина 16 метров. Включил подсветку. Сейчас посмотрим, боится ли рыба LED подсветки. Будут подходы или не будут. Фигово получается джиг-головкой. Стучишь по дну и муть вся поднимается. Плохо видно. Кто-то поднимался тут за блесной, за джиг-головкой. Ну что-то, судя по размеру, так не особо похоже на налима. Либо мелкий совсем. Тут еще рыбина какая-то подошла. Ну так-то вроде на налима похоже.
Клюнул бы хоть. Сейчас попробую свежие корешки поймать. Малинов пока не было, что-то особо подходов. Ну вот, поймал корешин одну. Но! Так, еще одну корешинку поймал. Блин, корешка и так клюет. Как бы без особого желания. Да, что-то по налиму тоже тишина какая-то. Время уже 11:30. 5 часов рыбалки прошло. По факту вот была, ну, с утра одна поклевка небольшая. Ну и сход потом, вот обрыв, точнее, хорошей рыбы. И все. А у товарища, ну, тоже несколько поклевок было, но все какая-то мелочь, походу. Так что так, дальше рыбачим. Кого-то не крупного зацепил. Ну как такой? Более-менее. Первый, наверное, стук в этом году. Ну такая, сколько в нем? Грамм 600-700. Ну и то подарил эмоции. Оставлю я его. Все-таки, если бы тут клевали покрупнее какие-то, так понятно, я бы таких отпускал. Но пока что-то никакие не клюют так. Пусть хоть такое будет пока. Хотел корешку половить на гирлянду, и что-то вот какой-то подход был такой, будто на налива похож. Сейчас попробуем этого опустить. Джиголовку опустить. Что это такое? Не понял. Кто-то второй раз уже клевал. То есть, наверное, небольшой налим. Что-то там, походу, совсем какой-то маленький. Ну, какого ерша поймал. Что сейчас по этому ворону сейчас дадим. Птица. Вот походу сначала все плавники колючие ободрал, выкинул. Сейчас будет есть. Вот. Да. Красавчик. Вот это интересно произошло, конечно, событие.
отклеилось каким-то образом кольцо. Ну не кольцо, а крючок. Капец, борода сейчас будет, тут чувствую. Да. Как так, интересно. Два раза были какие-то слабенькие поклевки. И все на этом. Опять поклевка была, вот сейчас чуть-чуть даже протащил. Но не знаю, может он не укололся, еще клюнет. Ну, не крупный там, конечно, судя по всему. Блин, такие поклевки, что даже и не понимаешь, что это поклевка. Как-то просто вот чуть-чуть тяжелеет снасть, то есть, ну, задерживается как бы так. Все. Там у меня корюшка такая, как бы, не маленькая. Попробовать поставить свежую, помельче. Еще одна у меня там поймана. Либо можно попробовать еще креветку поставить. Товарищ, он у меня на креветку 2 штук поймал, правда маленьких. Отпустил. Понятно, что тут произошло, надо срочно менять. Насадил свежую корюшку, посмотрим сейчас. Будут еще поклевки. Ну что, рыбалка подходит к концу. До позднего вечера мы сидеть не будем. Ну что, в очередной раз пролет. Только уже по наливу. Да, конечно, было бы все по-другому, если бы я вот того здорового не слил. Ну, это, конечно, по своей дурости. Нет, надо было сразу эту удочку брать с 0,4 леской. По-любому бы вытащил. Ну ладно, что уж делать. Рыбина-то, конечно, была такая нормальная. Килограмм 5-7, наверное. Нет экспертности в определении веса больших сошедших рыб. Я все по мелочи в основном. Ну, могу сказать, что таких рыб я еще как-то не держал никогда. Ладно, в следующий раз поймаем. Снасти подготовим. Наживку подготовим. Все будет хорошо. Так-то в целом рыбалка на Налима мне понравилась. Один нормальный сорвался. Одного небольшого поймал. Ну, еще поклевок штук 5, наверное, было. Какая-то движуха как бы есть. Поэтому это не последняя рыбалка по Налиму в этом сезоне. Кстати, со всей этой сложившейся ситуации в мире YouTube могут скоро заблокировать. Поэтому подписывайтесь на Яндекс.Дзен. Придется там выкладывать видео. Но надеюсь, что это временная мера. Ссылка на Яндекс.Дзен в описании. Ладно, всем пока. Тут Константин Чешуинова.